сама пою. Ну что, готово? Готово. Ребят, едем в реабилитационный центр. Забирать детей, очень хорошая новость. Спасибо всем, кто нас смотрит, кто поддерживает. Боли сердца моего. Дали? Всё. Дали. Сколько? 30 тысяч. Администрация нам помогла, дала деньги, 30 тысяч рублей на помощь. Ну, продукты, уголь, то есть все. Если мне дано испить всю кровь. Приехали в реабилитационный центр забирать 4 детей. Сегодня понедельник. Опека одобрила. Я сама, наверное, падаю. Вы с собой вещи набрали? Давай пакет, вот эту машину. Давай Вот, сюда. вон, эту машину. Бери у нее. Ну что, наконец-то, да? У тебя Ребят, багажник пустой? вы Багажник. счастливы? Да, там багаж это. А, давай в свой багажник, Яш. Там же это. Давай в свой багажник. Давай. Все пакеты в него? Да. Вот сюда. Вот там поедем. Понятно. Так, не, машина-то что поедем? Все, Здорово. вот туда. Вот в той машине. Все, Витя, Никита, вы кто машину садитесь? Все, пойдем, так. Все, вот, ребятня, все, пришла. Едем домой. Сейчас там деньги с администрации выделили, 30 тысяч. На эти деньги сейчас купим там, ну, какие там, постельное белье, там, по мелочи, может, что-то детям в школу надо. Вот такая история у нас была печальная, стала очень радостная. Чтоб когда-нибудь взлететь, чтоб кого-нибудь порадовать, чтоб кому-то песни петь. Теряю я тебя, чтобы найти. Ждали? Да я уже ушла в больницу. Давай, Курт. Немножко прикусила. Давай. Молодец. Так, вот еще постельные игрушки. Это твое? Забирай. Вот это вот. Ну что, рассказывай. Ой, ты меня задавишь. Рассказывай, какие ощущения? Хорошие. Будешь держаться за то, что тебе люди дали? Да. Так что вот бывает, ребят, в жизни, когда руки опускаются, есть те моменты, когда нужна людская помощь, психологическая, чтобы люди со стороны тоже пришли, просто психологически помогли. Мы как и психологически, так и материально, так и духовно помогли, детей вернули. Завтра поедем за самой маленькой, 8-месячной, дом малютки, Киселевск. Всем спасибо, кто нас поддержит, кто нас смотрит, кто отзывается на такие же добрые дела. Дай вам Бог всем здоровья. Мама довольна. Надеемся, что старшие дети будут тебе помогать. Теряю нам с тобой не по пути. Ну все, пока. Спасибо и на том. Может, я не современная, или мне просто 20 лет. Спасибо. Очень приятно, что вот такая ситуация произошла. Света обратилась, мы пытались понять, что происходит, что нужно, что не нужно. Меня многие смотрят с нашего региона, Кузбасс, Кемеровская область. Что бы мне там ни писали, что бы ни говорили, ребят, я иду вперед, наша команда идет вперед. И вот благодаря тому, чему я делаю, мои друзья, моя команда, мы пришли вот к такому решению, что нужно помогать в трудный момент. Люди созданы для людей.